на прочность. Как же мы ее повесим? Под 45 здесь будет проходить адаптация. Воплощаем в жизнь мечту очередного клиента, и сегодня работаем с камином, который у меня за спиной. Высота его 2800, ширина 1,30 м, и он у нас, разумеется, будет с подсветкой. Мы прекрасно все видим, модульная подсветка. Это значит, что камень будет на расстоянии 6 сантиметров от этой подсветки, а общий пирог будет получаться 8. Сложность данной задачи при монтаже заключается в том, что мы видим, что у нас есть топка. И сам камень делится на две части, как раз в районе топки. Собственно говоря, нижняя часть и верхняя часть. Для того, чтобы верхняя часть у нас могла спокойно находиться на своем месте и не создавать лишнего давления на нижнюю деталь, которая, получается, имеет форму буквы «П» перевернутой, мы делаем силовую часть, в первую очередь, на камине. Она представляет из себя уголок мощный, и будут еще упоры в пол, для того, чтобы подвесить, скажем так, нашу верхнюю деталь, которая, в принципе, по высоте у нас получается где-то около 2 метров. Как же мы ее повесим, хотите спросить вы, и я вам отвечу. Делается это с помощью триплекса, который приклеивается на заднюю обратную сторону камня. И в первую очередь именно на триплекс встает вся наша конструкция. Сейчас мы, конечно, все это покажем вживую, но пока еще видим собранный каркас. Триплекс встает на уголок, а сам камень будет немножко свисать вниз, для того, чтобы можно было уйти сюда в будущем адаптацией. Таким образом, большая деталь, получается, имеет нагрузку в первую очередь на уголок и не давит на вот эти вот маленькие узкие элементы, для того, чтобы потом все это в будущем не сломалось. Проверяем уголок и упоры на прочность. Одобряешь? Теперь у нас получается смонтирована верхняя деталь. Ей надо будет несколько дней для того, чтобы просох клей. Стоят временные упоры, так и постоянные упоры. Теперь давайте посмотрим, как вся конструкция выглядит вот, да, с нижней точки. Наш уголок. Триплекс просвечивается, потому что камень не вплотную к уголку. И, собственно говоря, сам камень, да, запилен под 45. Здесь будет проходить адаптация. Сделано это для того, зазором, чтобы уголок не касался вплотную камня. Потому что если это произойдет, то будет очень большой засвет вот в этой зоне. То есть уголок будет видно. Поэтому нужен, пусть небольшой, но зазор, для того, чтобы максимально исключить теневую зону от уголка. У нас второй этап монтажных работ. Как видите, деревянные бруски в виде упоров мы убрали. Теперь все держится на основном металлокаркасе. И
Сегодня будем монтировать нижнюю часть. Она у нас уже в готовом собранном виде, с боковыми откосами, уже склеенными, для того, чтобы было проще и быстрее смонтировать. Остается только верхний откос, который технологически невозможно приклеить сразу, потому что видим, у нас верхняя часть, она здесь пустая, а приклеить надо вот сюда, в эту зону, где уже все запилено под 45 градусов. Вот здесь это видно. Так что в целом могу сказать, что камин стоит, камин висит. Наверное, правильно было бы сказать в первую очередь так. Вернее, камень висит, а камин стоит. Официально можно сказать, что работы закончены, и такая замечательная картина нас встречает. Боковые подклейки у нас 80 мм. Видим, что все с сохранением рисунка для создания общей видимости монолита и толстомера. Здесь также идет переход рисунка. И внутренняя адаптация, она также у нас с подсветкой. И там, где это видно, есть переход рисунка.